Можжевельник обыкновенный хиберника. Очень популярная форма можжевельника обыкновенного. Дерево с узкой, очень густо разветвленной колоновидной кроной. Скорость роста средняя. Годовой прирост в высоту 10-15 см. В ширину 5 см. В возрасте 10 лет достигает до 1,5 метров в высоту. Взрослое растение от 3 до 5 метров высотой и 1 метр шириной. Концы побегов жесткие, вертикальные. Хвоя короткая, игольчатая. Заостренная, но не колючая. С обоих сторон зелено-голубая. Корни глубокие, мало разветвленные. Очень морозостойкий, светолюбив. Неприхотлив, растет на всех почвах, сухих, свежих, влажных, а также на очень бедных, кислых и щелочных. Рекомендуется для небольших приусадебных и вересковых садов. Зона зимостойкости 4.